Не отвечай, когда щемит тоска. От слов твоих горячих будет хуже. Душа, она как море глубока. Но внутренний твой мир, он им не нужен. Не отвечай. Им вовсе дела нет до слез твоих горячих и бесконечных. Ты улыбнись и промолчи в ответ. А боль пройдет, и завтра станет легче. Не отвечай. Как думают они? Все это не твоя, а их проблема. Лишь близким открывайся, их цени. Пусть за спиной плетут из сплетен темы. Не отвечай, когда толпа кричит и требует упорно жертвы новой. Лишь вера в Бога твой и меч, и щит. Ты не ищи спасения другого. Не отвечай, пусть злые языки своим словесным ядом насладятся. Их цель — бездумно клеить ярлыки. Они всегда молчания боятся. Не отвечай и знай, война со злом сердца ожесточает в наказание. Желай добра, и мир вернется в дом. Намного больше слов в таком молчании.